Привет. Сосед. Ну здорово. Как дела у тебя? Ну, да ничего. Что Чем хотела? занимаешься? Что делаешь? Да, по дому, хозяйством занимаюсь. Не сильно занят сейчас? Ну, есть чем заниматься-то, а чё? Да ничего, хотела мясо пожарить. Сама не умею костер разводить. Угу. Может, поможешь мне? Ну, Вроде дрова есть, спички есть. Не могу развести. А ты соседки. вроде рукастый мужик. Думаю, сможешь мне помочь в этом? Что соседке-то не помочь? Могу. Угу. Ну, пойдем. Ну, давай, что?